живописном высоком берегу речки Липны возвышаются два храма – Воздвиженская церковь и Троицкая церковь. В древности место, на котором стоит Воздвиженская церковь, называлось Погост Федосеев в приселке Абакумове на реке Липне, и принадлежало оно Троице-Сергиеву монастырю. Деревянная церковь стояла здесь уже в первой половине XVII века. В 1815 году на средства прихожан была построена ныне существующая каменная церковь. Чтобы ее построить, объявили сбор булыжника под фундамент. На местных глинах организовали кирпичное производство. В имении графа Воронцова, селе Андреевском, был подряжен опытный крепостной умелец Зодчий, который составил план строительства и руководил работами. 12 окон на барабане купола по замыслу архитектора символизировали собой 1812 год. На одной из стен был деревянный щит с именами героев-уроженцев Липинской волости, отдавших жизнь за Отечество. В 1870 году трапезная была расширена, спустя 9 лет надстроена колокольня. А в 1836 году рядом с летним храмом была построена теплая каменная церковь. Главный престол освящен во имя Святой Троицы, другие престолы – Казанской иконы Божией Матери и святителя Николая Чудотворца. В летнем храме остался один престол – Воздвижение Креста Господня. В плане Троицкая церковь – четырехстолбный односветный объем, увенчанный невысоким декоративным барабаном с декором в формах классицизма. Внутреннее убранство сохранилось почти в первозданном виде. Это и многоярусный иконостас, и медные паникадила, и массивные подсвечники, и хоругви, и хорошо сохранившиеся росписи.